Всем привет! Это 4-я часть из серии видео о том, как сделать педали для симрейсинга своими руками. В предыдущих видео мы с вами собрали вот такую конструкцию. А в этом видео изготовим для нее пружинный механизм и установим его. Пружинный механизм разделим на две части. Это направляйка и упорная шайба. Для изготовления нам понадобится сама пружина. Я взял малую пружину клапана от Волги. Винт мебельный М6/90. Для педали газа понадобится 3 таких винта. Болт или винт М6/70, 1 штука. Зажим для проводов с внутренним диаметром 5-6 мм, 1 штука. Болт или винт М5/90, 1 штука. Колено от телескопической антенны. Примерные размеры вы видите на экране. Шайба М8 усиленная, 2 штуки. Шайба М10 обычная, 2 штуки. Гайка-удлинитель М6, 4 штуки. Резиновая прокладка с внешним диаметром, как у шайбы М8 усиленная, 1 штука. Вот такая гайка под шестигранник с резьбой М5, 1 штука. Шайба М16 усиленная, 1 штука. Медная фольга и шланг, как и во второй части. Для начала изготовим направляйку. Берем мебельный винт и отпиливаем по размерам, указанным на экране. На видео записано изготовление тестовых, пробных деталей, поэтому те размеры, которые в кадре, немного отличаются от тех, которые получатся в итоге. Из мебельных винтов надо еще сделать вот такие маленькие оси. Размеры вы видите на экране. Далее берем болт или винт М6 и делаем из него шпильку длиной 67 мм. На одном краю этой шпильки нужно обточить резьбу, чтобы она вставлялась в зажим. Я зажимал шпильку в шуруповерте и обтачивал резьбу. Но из-за биения патрона шуруповерта ось обточилась под углом, поэтому направляйка получилась кривой. Потом я исправил это, залив соединение зажима и шпильки эпоксидным клеем, и пока клей схватывался, выровнял соединение. Сейчас на экране вы видите все необходимые размеры для изготовления направляйки. Винты зажима нужно укоротить, чтобы они не задевали пружину. Направляйка готова, и теперь можно сделать грибок. Эту гайку под шестигранник нужно просверлить насквозь. Сначала сверлом диаметром 5 мм, а затем 6 мм. Внутри этой гайки есть прокладка из твердого металла. Из-за нее сверло может закусить. Когда будете сверлить такую гайку, будьте аккуратнее. Внешний диаметр этой гайки 8,9 мм. Теперь берем усиленную шайбу М8 и растачиваем в ней отверстие до диаметра 8,89 мм.
а затем запрессовываем гайку в шайбу. Срезаем острые кромки сверлом большего диаметра. Теперь в эту гайку нужно запрессовать латунную трубку, чтобы получился подшипник скольжения. Для того, чтобы трубку не закусывало во время установки, нужно немного закруглить край. Трубку я срезал треугольным напильником, так как ножовкой есть вероятность замять ее. Далее обтачиваем острые края и развальцовываем трубку. Для того, чтобы пружина не болталась на площадке грибка, нужно приклеить шайбу М10. На обратную сторону грибка нужно приклеить резиновую прокладку. Она нужна для того, чтобы при нажатии на педаль было как можно меньше шумов.
Следующая деталь – это гайка, в которую будет упираться пружина. Также с ее помощью можно будет регулировать жесткость нажатия педали. Чтобы не было перекосов пружины, нужно отцентрировать удлинительную гайку М6 и усиленную шайбу М8. Проверить центровку можно в шуруповерте, если, конечно, у него нет биения. Мой шуруповерт не в пример. После центровки зашкуриваем и обезжириваем место соединения, а затем склеиваем. Когда клей высохнет, приклеиваем шайбу М10. Также выставляем ее по центру. Из удлинительной гайки делаем наконечник для оси. Для этого просверливаем в ней отверстие, как показано на экране. Угол отверстия должен быть перпендикулярен относительно резьбы гайки. Это важно. Далее, из медной фольги или латунной трубки делаем втулку подшипника. У меня латунных трубок не так много, поэтому я использую медную фольгу. Втулка делается по тому же принципу, что и во втором видео. Здесь важно, чтобы стык фольги был направлен в короткую сторону гайки.
Из готовых деталей можно собрать часть механизма. На этом шаге нам также понадобится 2 гайки М6 и 1 гайка М6 с фиксатором. Это видео получилось достаточно продолжительным. Достаточно для того, чтобы разделить его на части. Продолжение смотрите дальше. А если вам понравилась эта часть, ставьте лайк, подписывайтесь на канал, нажимайте на колокольчик, чтобы не пропустить следующее. Спасибо за просмотр. Пока.